На засіданні колегії Слов'янської районної державної адміністрації підбивали підсумки за минулі 9 місяців цього року. Природно, що на виконання, а ліпше сказати на невиконання бюджету, сильно вплинула неоголошена війна. Так, нормативний план надходжень виконаний лише Райгородоцької селищною та Дмитрівською сільською радами. Оксана Вершиніна, директор Слов'янського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, окрім вже звичних позицій, розповіла і про роботу з вимушеними переселенцями. А їх у районі немало. На цьому засіданні увагу приділили, крім інших питань якості медичної допомоги в районі. Запитанням до Віктора Бутова, завідуючого і гінекологічним відділенням, звернувся заступник голови райдержадміністрації Костянтин Черніков. Один случай со смерти, мы я задушились, -за перебиваем. Два случая для женщины закончились, для женщин закончились через тяжелый В данный момент, когда находились в августе эти женщины, был у нас перегруз отделения. Также отделение работало в повышенном и в том ритме, которое оно никогда не работало в плане нагрузки. Поэтому со стороны медицинской никаких проколов у нас не было. этот случай и наши разобраны и на наших собраниях коллеги, также на разобраны на коллегии нашей медицинской в городе Донецке. Случай признаны непредотвратимыми. И в данном случае женщины были направлены на высший уровень своевременно. Больница на данный момент уже находится другого уровня, не первым на уровне, Викторович. Поэтому как бы... Мое вмешательство уже там не могло быть. А вы как руководитель акушер-гинеколог и акушерской службы района должны были это тоже хотя бы предвидеть, не дотягивать до последнего. Ну, предвидеть все нельзя. Я Просто. понимаю, что нельзя все предвидеть, но работу при повышенном нагрузке нужно изменять работу. Это не то, чтобы было до войны, что вы принимали там одни роды, были на два, на три дня.